Снимаем пленку рекламную, самоклеющуюся с павильона. Вот такой павильон, вот такая реклама. Что нужно делать? Разрезаем на полосочки, греем феном и даже в мороз спокойненько отрываем. Никакой химии, просто нужен скребок, чтобы поддеть вначале, и фен. Тихонечку греем, но не сильно, чтобы она не плавилась. И отрываем вот такими полосочками. Вот примерно вот так.